Приветствую всех зрителей телеканала Якутия-24. С вами Марфирина Алексеева в программе News on Air. Сегодня в выпуске помимо новостей из Якутии и Арктики расскажу о интереснейшем событии из Дальнего Востока. Вы увидите быт коневода из Верхневилюйского района, узнаете о найденном затонувшем корабле, а также о выставке, посвященной Арктике, и о том, чем же так привлекали заснеженные земли первооткрыватели Севера. Лютые холода не собираются отступать вот уже неделю. Несмотря на лютый мороз, привычный ритм жизни в Якутии идет своим чередом. На этой фотоподборке жители Ленского района, которые стали обладателями впечатляющего зимнего макияжа. Кстати, зимний макияж – новый тренд модниц и высокой моды. В теплых странах, чтобы добиться снежного эффекта, девушки используют различные косметические средства. Интереснейшая новость Дальнего Востока. Ученые восстанавливают историю затонувшего парохода Улан-Удэ. Вблизи острова Ольхон на дне Байкала дайверы обнаружили затонувший пароход Улан-Удэ. Историки гадают, как судно, построенное в Бурятии в 1932 году, оказалось за сотни километров от места производства на дне самого большого озера России. На этих кадрах можно увидеть детали конструкции затонувшего парохода, его оборудование, таблички и даже женские туфли, которые чудом сохранились в одной из кают. На одном из якорей мы увидели, выбито было не заводским способом Улан-Удэ. В общем, где-то 1/3 парохода разрушена сильно, а 2/3, в принципе, в нормальном состоянии. Надстройки, наверное, были деревянные, скорее всего, поэтому, может быть, уплыли где-то, разрушились быстрее, да, а все остальное там, в общем-то, узнаваемо, что это пароход. Видно, что там разрушенные колеса, там, да, там у него, в принципе, жилой отсек целый, абсолютно машинное отделение целое, управление, где паровой котел, кочегарка целая, там, в общем, там сама корма разрушена сильно, где вот перо руля стоит, в общем, а так пароход узнаваем еще пока. Там достаточно большой жилой отсек, он прямо большой, там, наверное, штук 8 кают, они все целые, сделаны прямо из такого хорошего дерева, там мебель целая, как бы, почему-то мы думали, мы же современными мерками мыслим, да, что там, если пароход, то значит, как бы, там, если каюты есть, значит, это пассажирские нет. Просто раньше на пароходах были большие команды, там по 15 человек, да. Это сейчас там команда 2, там, 3 человека максимум. А раньше были вот пароходы вот, там по 15 человек, там 2 поварихи, там, не знаю, комиссар, наверное, замполиты, в общем, как бы, да, особисты, вот, в общем, как бы все как положено. Сейчас по-другому. Поэтому, то есть, он мне подсказал, что это, скорее всего, просто жилой отсек, где жила команда. По мнению историков, клепанный пароход был построен в 1932 году и ходил по реке Селенге, после чего был списан в 1964 году и отправлен на Байкал. Также было установлено, что пароход принимал участие в портовых и землеустроительных работах, в углублении и расчистке русла. Достать пароход из воды невозможно, так как около 1/3 судна разрушено. На данный момент дайверы и историки изучают архивные документы, чтобы полностью восстановить историю парохода Улан-Удэ. Табунное коневодство – традиционная отрасль и особая гордость Якутии. Издавна в самых разных погодных условиях лошадь служит человеку круглый год. На территории Якутии сосредоточено более 90% поголовья лошадей Дальневосточного округа. В следующем ролике вы увидите быт коневодов Верхневилюйского района. Даже в самые суровые холода работа с лошадьми не останавливается. И пожилые коневоды за 65 лет, и молодые каждый день навещают свои табуны. На пастбище они чистят их от снега и наледи, раздают сено, овес как дополнительный корм. Отношения между коневодами и лошадьми особенные. Их дружба честная и открытая. Якутские лошади, которые не страшатся сурового климата, стойко переносят морозы ниже 50 градусов.
Москве открылась выставка народного художника России Василия Нестеренко, посвященная Арктике и Антарктиде. В своих работах мастер отражает не просто красоту заснеженных земель, но еще и мужество и доблесть их первооткрывателей. Почему суровый Белый край стал центральной темой художника, узнавала моя коллега Айсена Бурнашова. Вулканы и ущелья Камчатки, легендарная земля Санникова, тундра новой земли и, конечно, природа Якутии. Все краски севера собраны на выставке художника Василия Нестеренко. На эти полотна его вдохновили путешествия. Вот уже 15 лет раз в год художник отправляется в творческую экспедицию рисовать с натуры. Либо на Камчатку, либо на Курил, либо в Якутию, либо в Арктику, на Новую Землю, на Алтай и так далее. То есть это совершенно удивительные места. И вот этот флер севера настолько необычно, прекрасно, и можно все забыть. А еще художника вдохновляет мужество и храбрость первооткрывателей. Кстати, одна из центральных работ этой выставки посвящена Лазареву и Беллинсгаузену. Они открыли Антарктиду, несколько раз обошли континент, при этом ходили на деревянных кораблях. Просто представить себе, как вот на этих маленьких, непредназначенных, так сказать, вот «Титаник», гигантский «Титаник», это, так сказать, вот квинтэссенция всех достижений науки 20 века. Погиб от одного айсберга. А эти в течение месяцев каждый день сталкивались с сотнями, ледяные горы, они говорили. То есть это было какое-то невероятное упорство. Василий Нестеренко пишет картины почти 40 лет. Его работы выставляли и в Московском манеже, и Петропавловской крепости Петербурга. Весной этого года у художника намечается тур по Арктике. Мастер планирует написать серию картин о первопроходцах Белого края. Мы понимаем, насколько сложно в таких климатических условиях работать. И это действительно люди, за которыми приятно гордиться. Конечно, здесь вот мы видим череду картин, которые посвящены, но ожидаем целую серию после посещения нашего художника по арктическому региону. Айсена Бурнашова, Андрей Черкашин, Москва. Ну что ж, на этом я с вами прощаюсь. Желаю провести отличные выходные и до встречи в эфире.